Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Кеша, и я, как и прежде, живу у собаки на диване. А вот мой дорогой и любезный друг, пес Максим. Он, как всегда, со мной. Ну что могу сказать? С 12 числа дядя Володя Путин объявил выход из карантина. Ну, как сказать, постепенный выход из карантина. В Орле открылись парки и рынки, а мне, мой начальник, сказал, что за следующие недели работаем в обычном режиме. Ну, к лучшему или это к худшему, поживем увидим. Работать так или иначе надо, и, как говорится, за нормализацию жизни можно и выпить. Давайте сейчас рюмочку. Ваше здоровье. Ну, сегодня воскресенье, завтра у меня тоже выходной. Со вторника начинаю активно работать, сегодня могу и расслабиться. Чтоб не говорили там, работа, а он бухает. В свои выходные бухаю как надо. И спою вам песенку про работу. Про ДРСУ даже, я бы так сказал. Учитывая специфику моей работы, казалось бы, следовало бы спеть что-нибудь про стоматологию. Но меня мама очень просила, потому что моя мама тоже смотрит вот эти все видео. Ей же тоже интересно знать, какой я молодец. Вот она просила, чтобы я исполнил песенку про ДРСУ. Откуда взялась песня про ДРСУ, я вам тоже вкратце так поясню. Лет 5 назад, когда я жил еще в поселке Лиоз на Витебской области, там у меня были большие проблемы с работой, то есть работу было не найти. И последняя инстанция, куда можно было податься, это ДРСУ. Туда на сезонные работы, на ямочный ремонт просто брали всех. Там я пару месяцев, может, чуть больше провошкался. Конечно, ничего не заработал, но зато придумал песню, а это ж дорогого стоит. Сажусь на велосипед и нажимаю на педаль. Я отчаянно стремлюсь в эту серую даль, где меня ожидает свежий асфальт. Он такой густой и черный, и такой горячий. Он с такой теплотой ждет меня не иначе. Я с радостным смехом за работу берусь, и я пою па-па-бу, па-ДРСУ, Лиозна блюз. Асфальтный блюз, дорожный блюз, веселый блюз. А утром нового дня я начинаю разбег, но вот встречают меня скорбные лица коллег. Их постные мины мне открыто говорили, что нового асфальта нам не наварили. Но в этой ситуации нам все нипочем, если только есть в наличии щебень и гудрон. И я с радостным смехом за работу берусь, и я пою па-па-бу-па, ДРСУ, Лиозна блюз. Гудронный блюз, дорожный блюз, веселый блюз. Я бодр и веселый, доволен всем. Мое счастливое число ДРСУ 107. Я бодр и веселый, доволен всем. Мое счастливое число ДРСУ 107. Но, как сказал один философ, все же время придет, когда то, что было, куда-то пропадет. Когда все вокруг идет совсем не так, как надо. Нет асфальта, нет гудрона и нет гранулята. Но даже в этой ситуации нет причин для драки. Мы будем ставить дорожные знаки, и я с радостным смехом за работу берусь, и я пою па-па-бу-па, ДРСУ, Лиозна блюз. Дорожные знаки.
веселый плюс. Я бодр и веселый, доволен всем. Мое счастливое число ДЦУ 107. Я бодр и веселый, доволен всем. Мое счастливое число ДЦУ 107. Но наступает день открытий и потеря, когда я открываю в бухгалтерию дверь. Сегодня мне очень-очень узнать охота, что же все же за месяц я заработал. И вот когда я гляжу в свой расчетный листок, из моих глаз устремляется слез поток. И я горькой обидой сквозь зубы давлюсь, и я пою па-па-ру-па ДРСУ Лиозна Блюз. Расчетный плюс, дорожный плюс, мой грустный плюс. Я грустен и вял и поник совсем. Мое проклятое ярмо ДРСУ 107. Я грустен и вял и поник совсем. Мое тяжелое ярмо ДРСУ 107. Я грустен и вял и поник совсем. Мое тяжелое ярмо ДРСУ 107. Я грустен и вял и поник совсем. Мое проклятое ярмо ДРСУ 107. 107.